Всем боецка, дорогие друзья, с вами я, Матвей Том. Сегодня я покажу, как я готовлюсь к своему видео. Да, вы не поверите, как я готовлюсь к своему видео. Давайте начнем. Все, камера в руках, спокойно стоит. Ну и самое главное, это Аниса. Да, ты попала в видео, я тебя поздравляю. Ты попала в видео к Матвею Тому. Матвей Том, а это Аниса. Думаю, вы спросите, блин, почему я взял название Матвей Том? Потому что мне ничего не пришло на голову, как Том. Я взял свое имя, Матвей, и взял имя, Том. Все, вышел Матвей Том. Ладно, забудем. Думаю, вы спросите, почему сейчас нет у меня шорохов. Вот ответ, он очень прост. Видите этих двух красавцев? Видишь? Да, видишь. Прекрасно видишь. Ну, короче, с помощью них я нормально слышу. Нормально слышу, что говорится. Видео хорошо слышно. А говорю я через вот это. Я могу сделать вот так. Всем бояська. Бояська. Вы спросите, блин, почему я взял бояська? Не знаю. Это моя хорошая логика. Начал снимать другом, взял бояська. Мне понравилось. Короче, заткнемся. Зарядка. Заряжает нормально. Ладно. Думаю, сейчас дело не об этом. Капа за столом. Что вы подумаете? Капа за столом. Ладно. Кому какая разница? Ладно, давайте дальше. Так, турник, гирик. Ладно. Ой, ладно. Дело не в этом. Главное это кошак. Ладно, давайте сматываться. И всем пока. С вами был я, Матвей Том. Увидимся в следующем видео. Завтра или сегодня. Всем пока.